Какой самый-присамый высокий водопад на Земле? Ниагара? Неа. Высота падения воды 979 метров. Ниагара только 57. Капля воды летит почти минуту, прежде чем коснется поверхности. А вот что по-настоящему странно. На вершине нет ни реки, ни озера. Только туман, редкие растения, невиданные животные и полная тишина. До сих пор остается загадкой, откуда питается этот водопад. Место кажется загадочным. Анхель открыл американский пилот Джимми Энджел в 1933 году. Он искал золото, а нашел водопад. Вернувшись через 4 года, его самолет застрял на вершине и провел там треть века. Позже водопад назвали его именем. На испанском Энджел звучит как Анхель. Кстати, именно этот водопад вдохновил создателей мультфильма «Вверх» от Pixar. Дом на краю обрыва – это именно он. Расскажи другу, который не знал,